Hare Krishna, Hare Krishna.
Hari Purusha, Tamaha.
We'd like to take this opportunity to welcome all the devotees to this very auspicious function where these candidates are taking their vows of initiation into our Gaudiya Vaishnava Sampradaya. Мы хотели поприветствовать всех преданных, которые присутствуют при этой благоприятной церемонии, когда кандидаты получают инициации в Gaudiya Vaishnava Sampradaya. Yesterday we said in our lecture that the most important moment in our lives is the moment of death, because our consciousness at the moment of death determines our next 100 years, our next destination. Вчера в лекции мы говорили, что самый важный момент нашей жизни – это момент смерти, потому что он определяет то, что будет происходить с нами на протяжении последующих 100 лет. That's one perspective. Это один взгляд на вещи. Another perspective, more as the Vaishnavas see it, is that this diksha, initiation, this initiation to the chanting of Hare Krishna, which is our real wealth, this is the most important moment in our lives. Но с другой стороны, самый важный момент нашей жизни – это дикша, получение, посвящение, воспевание святого имени. Because Prabhupada said in one lecture that deathlessness, immortality, begins at the moment of initiation. Потому что, как Шрила Прабхупада говорит в одной лекции, бессмертие начинается в момент инициации. In other words, by taking initiation into the Yuga Dharma, the chanting of Hare Krishna, if one is serious about that chanting, even in Kali Yuga, even in a short duration of our lives, we can conquer over the material energy and go back home, back to Godhead, where, again, life is eternal, full of knowledge and bliss. Потому что даже несмотря на влияние Кали-Юги, если мы серьезно принимаем процесс воспевания, мы можем уже за одну жизнь
вернуться домой назад к Богу, где жизнь вечно исполнена знания и блаженства. So this is not only the most important moment in the lives of these candidates in this life, it's actually the most significant moment in their existence since they left the kingdom of God. Поэтому это наиболее важный момент в жизни кандидатов, не только в этой жизни, но самое важное мгновение за всю историю их существования в материальном мире. Because since we left the spiritual world, everything's a fall down. Потому что с того момента, как мы оставили духовный мир, мы просто падали, деградировали. Everything's inauspicious. Все было неблаготворно, неблагоприятно. The definition of auspiciousness is anything that brings us closer to the lotus feet of Krishna. Благоприятно лишь то, что приближает нас к лотосным стопам Кришны. Anything that brings you closer to Radha and Krishna, be whatever it may be, that's auspicious. And anything that takes you away from the lotus feet of Radha and Krishna, even if it's so-called pious activity, that's also inauspicious. Все, что приближает нас к лотосным стопам Рады Кришны, считается благоприятным. Все, что отдаляет нас от них, даже если это так называемая благочестивая деятельность, считается неблагоприятной. Of course, pious activity is infinitely greater than impious activity, and in one sense it qualifies us eventually to begin the path of transcendence, but it's not by pious activity that we can transcend this world. Безусловно, благочестивая деятельность намного выше, чем греховная деятельность, и она очищает нас и позволяет нам принять духовную практику, но нельзя думать, что только лишь благочестивой материальной деятельностью мы можем достичь духовного совершенства. So therefore we say, since we left the spiritual world, it's basically all downhill. Поэтому мы говорим, что с момента ухода из духовного мира мы скатывались вниз. Or it's like this. Примерно может быть pious, так. Impious, pious, благочестивые, неблагочестивые. But it's not like this. Но мы в ту сторону не двигались. That's Krishna consciousness. Это сознание Кришны. Otherwise, it's sometimes up, sometimes down, sometimes. But it's a gradual fall down into the whirlpool of material. But once you start chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, even you have your ups and downs in Krishna consciousness, it's like this. Но с того момента, как вы начинаете воспевать Святое Имя, даже несмотря на то, что у вас могут быть взлеты и падения в сознании Кришны, все равно происходит движение вверх. So it's like I often say, you know, you're falling, falling, falling. You come in contact with devotees, you take up the process, you become serious, you take initiation, you start going back home. So what's that? That's a big smile. И поэтому, если мы посмотрим, какая у нас получается кривая. Вначале мы падали, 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 потом мы приходим в соприкосновение с преданными, падение прекращается, и мы начинаем постепенно двигаться вверх. Если посмотреть, то вот эта кривая очень похожа на улыбку. Кривая. It's yes, this is the most important, significant day since they foolishly, like all of us, left the spiritual world. So it's a happy day. Поэтому, как мы говорим, это самый важный день вашей жизни с тех пор, как вы покинули духовный мир. Поэтому это очень счастливый день. The Lord is smiling upon them. Prabhupada is smiling upon them. Guru and Vaishnavas are all smiling upon their good fortune. Prabhupada, Krishna, Guru и Вайшнавы смотрят на кандидатов с улыбкой и благословляют их великой удачей. Much more, it's the appearance day of Madhu Pandit, one great devotee in our line. It's the appearance day of Janava Mata. Более того, сегодня очень благоприятный день явления двух величайших преданных, таких как Мадху Пандит и Джанава Мата Госвамини. So the stage is set for their liberation. Поэтому все устроено так, чтобы дать освобождение этим личностям. We'll be speaking about this more after the purification ceremony that begins, well, it begins at the beginning. И мы скажем немного больше на эту тему после того, как
будет проведена церемония очищения. But again, just a warm welcome to everyone. Thank you for coming. Еще раз мы приглашаем всех участвовать в этой церемонии. Большое спасибо, что вы пришли. And now I turn the stage over to our illustrious, prestigious, unparalleled, amazing, completely awesome Pujari Ji, head of the Yogya priest, His Grace Chaturatma Das Adhikari. Мы передадим слово нашему возвышенному, чистому, удивительному, поразительному Пуджарию. Sounds better in Russian. На русском даже лучше звучит. Меня никогда не обвиняли в тихом голосе. So we're going to begin the process of purification. Сейчас мы начнем процесс очищения. Take the Achman spoon in front of you. Возьмите в левую руку ложечку для Ачимана с водой. Наберите в нее воду. Some water, yeah. Не пустую воду. This is just a test run here. Это проверка. Were you showing him how to do it? Because you'll chant that Om Pavitra Mantra first before that. So that we're teaching you how to do this. То есть мы учим, как держать, как делать Ачиман. And each time you're requested, you'll place the water into the palm of your hand. Каждый раз после того, как мы вам скажем, надо будет наливать по три капли в правую ладонь. Chant the mantra that I will say for you, that you'll repeat. Вы должны будете повторять мантру следом за мной. And then continue in that way as we go. И повторить этот, эту процедуру несколько раз, три раза. All right. So, one drop in the right hand. Мы вам скажем, что делать. Обратно ложки положите, сложите руки и повторяйте. Repeat after me. Повторяйте за мной. Ом, Ом, Павитра, Павитра, Павитрова, Павитрова, Сарвавастам, Сарвавастам, Гатопива, Гатопива, Ясмарет, Ясмарет, Пундарикаксам, Пундарикаксам, Сабая, Сабая, Вьянтара, Вьянтара, Сучи, Сучи, Вишну, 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 Вишну. Ложечку с водой в левую руку. Place into the right palm. На правую ладонь капаете три капли. Gazing upon that water, chant. Смотрите на воду и повторяете следом за мной. Ом Кешавая Намаха. Ом Кешавая Намаха. Drink that. Выпиваете воду. Take one more spoonful. Rinse еще раз набираете в левую руку в ложечку в воду и ополаскиваете ладонь. Repeat after me. Еще раз повторим ту же мантру. Ом, Апавитра, Апавитра, Павитрова, Павитрова, Сарвавастам, Сарвавастам, Гатопива, Гатопива, Ясмарет, Ясмарет, Пундарикаксам, Пундарикаксам, Сабая, Сабая, Вьянтара, Вьянтара, Сучи, Сучи, Шри Вишну, Шри Вишну, Шри Вишну, Шри Вишну, Шри Вишну, Шри Вишну. Take your spoon a second time. Еще раз берете в левую руку ложечку с водой. Place into the palm. На правую ладонь наливаете три капли. Gazing upon the water. Смотрите на воду. Ом Нарайная Намаха. Ом Нарайная Намаха. Выпиваете. Ополаскиваете руку. Rinsing the hand again. Feet after me. Повторяем. Ом Апавитра, Апавитра, Павитрова, Павитрова, Сарвавастам, Сарвавастам, Гатопива, Гатопива, Ясмарет, Ясмарет, Пундарикаксам, Пундарикаксам, Сабая, Сабая,
Vishnu. Shri Vishnu. Shri Vishnu. Shri Vishnu. Shri Vishnu. Shri Vishnu. Spoon again. Левую руку ложечку. Into the right hand palm. Правую ладонь три капли. Gazing upon the water. Смотрите на воду. Повторяйте. Ом Маравая Намаха. Ом Маравая Намаха. Выпиваете. Ополаскиваете. Rinsing. Change hands and rinse the opposite hand. Теперь другую руку тоже ополосните, которая ложечка была. Now those of you that have first initiation, change your neck beads. Те, кто получает первую инициацию, поменяйте кантималы со старых на новые. Можете друг другу помочь, если необходимо. Остальные повторяют. Второй кантималы снимаете, новые одеваете. Shri Chaitanya Manovistam Svapitam Jena Bhutale Shriyam Rupa Padamayam Tadantista Padankitam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaur Bhaktarinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama